далекой местности, весьма далекой от известности, что на Руси встречается нередко, дед посадил однажды репку. Ох, и как же я устал! Бабка смотрит сериал, внук мой, как почти сидите, затерялся в интернете. Жучка с кошкой, вот беда, разбежались кто куда. Вот мышонок здесь копался, куда он подевался? О, не ждал такого урожая, крепко выросла большая. Нет, не вырвешь, вот досада, звать на помощь бабку надо. Бабка, эй, сюда беги, дергать репку помоги. Дед, мне некогда сегодня, подождет твой огород. Передача про здоровье, врач Агапкин речь ведет. Внучек мой, сюда беги, дергать репку помоги. Нет, дедуля, скоро вечер, у меня на сайте встреча, я к компьютеру бегу, тебе завтра помогу. Жучка, эй, сюда беги, дергать репку помоги. Ах, рада бы помочь, да только не могу сейчас никак. Опоздать боюсь сегодня я на выставку собак. Ах! Кошечка, эй, сюда беги, дергать репку помоги. Мяу, мяу, мяу. Нет, дедуля, не до репки. А дыхание чередка. Съемка у меня в рекламе. Вы теперь справляйтесь сами. Мяу. Пи-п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 и. Ну а ты, малыш мышонок, конечно, все грызешь с просонок. Ведь невкусное, наверное. Дед, грызть книги – это скверно. Книжка, обрати внимание, про здоровое питание. Репка выросла большая. Что с ней делать, я не знаю. Репа, это же прекрасно. Витаминов в репе масса. Хватит на год и вполне, и тебе, и всей родне. От работы вся родня, прочь бежит так, как от огня. Видно, буду я один дергать этот витамин. Подождем еще немножко. Вон идут собака с кошкой. Ах, ах, какая же усталость. Сил нисколько не осталось. Как тяжело одолеть труд. Перекусы там и тут, до добра не доведут. Что там все в глазах ребит? Сильно голова болит. Сил совсем уж нет, как будто. Подкосил его компьютер. В телевизоре сказали, есть побольше овощей. Ну, а вы чего здесь стали? Репку дергаем скорей. Друг за другом становись, бабка, за меня держись. А за ней внук и жучка, кошка, мышь. Все вместе дружно репу выдернуть нам нужно. Тянем, потянем. Тянем, потянем, тянем, потянем, вытянем репку. Репа, просто загляденье, будет нам всем угощение. Чтоб зимой не унывать, будет!